Сьогодні всі жителі міста дуже добре знайомі з майданчиком військової техніки, який знаходиться поряд з входом в історичний комплекс скеля. Розглядати військові одиниці дуже полюбляють коростенці, та виявляється, що окремі мешканці міста не тільки її розглядають, а й розмальовують, трощать живцем. Відривають залізні частини від тієї чи іншої військової техніки. Сегодня мы с вами прошлись и посмотрели за короткий промежуток времени, как внутри в скале, так и на бронетехнике, на пушках, как наши некоторые граждане города Коросны относятся к военной технике, к нашему военному прошлому, к нашей истории. В итоге что мы имеем? То, что наши детишки уже БРДМ-2 нарисовали, изрисовали, имеем вандализм в том, что прицел на танке Т-64 разбили, плафончики пооткручивали, буквально на днях на пушке гиацинт 152-мм вообще открутили там тяги, где крепятся прицелы. Буквально вот зенитку С-60, которую поставили буквально в этом году, уже вот посмотрели, что и приборы поразбивали, ручки А Вот мы, например, с 2005 года занимаемся, то, что мы поставили, вы видите, на площадке открытой, Это с 2005 года. Для того, чтобы привести у где-то до года, а може даже и больше года, до лет. Та не тільки страждає військова техніка, а й унікальні знахідки. Працівники музею обмежили вхід до деяких виставкових залів. На експонатах з'явилися ланцюжки з замками, попереджувальні таблички. Усі ці запобіжні заходи проведені в зв'язку з великою кількістю крадіжок цінних історичних речей. наш военно-исторический комплекс – самый демократический музей э, в Украине. То есть экспонаты открыты, можно подойти, вблизи рассмотреть. А если и попросить, то, то могли и дать и пулемет сфотографироваться, пулеметы диктировали стоят. Можно сфотографироваться было за пулеметом «Максим». А теперь мы вынуждены все это дело цепочками тросами все закрывать для того, чтобы не было доступа посетителей, чтобы они э, в грубом таком форме, как не уничтожали, не ломали и не курочили. Также пришлось даже, мы видели, что колпаки стеклянные, которые закрывают, особенно вот в комнате вермахта, э, экспонаты, потому что один экспонат там есть, ножка был, нож э, немецкий, вот, подразделение специального назначения, украли его, просто подняли колпак и украли. Также ограничили мы еще некоторые это и в комнату связи, потому что неоднократно э, и приборы ломали там, и тот экспонат, который у нас стоит, э, Як ми в народі Федор То Федору руки поотривали, то його взагалі там чуть ли не розділили. А останній випадок взагалі вразив працівників скелі. Розумні в лапках коростенці намагалися вкрасти фонтан, який встановлений поряд з пам'ятником княгині Ольги. На щастя, у гори крадіїв нічого не вийшло, але шкоди вони завдали значної. Буквально последний, можно так сказать, грубо вандализм, который произошел. Я не знаю, у кого хватило ума для того, чтобы залезть в воду. У нас на речке уж стоит фонтан, который многие года радовал наших жителей, наших гостей нашего города. Залезли, разбили, внутри всю проводку вытащили, хотели украсть фонтан. Украсть его практически невозможно, потому что насос, который стоит в воде там, на полутораметровой глубине, он э, привязан проволокой специальными скреплениями, потому что это, как говорится, можно только потратить зря время. Но я останавливаюсь к тому, что э, все это могло привести к трагическим последствиям, потому что к насосу подводится 380 вольт. И, исходя из этого, потому что насос не смогли ночью вытащить, э, поразбивали, провода оголили электрические. Утром, когда часы сработали, насос для того, чтобы запустить, произошло короткое замыкание, 380 вольт там подается. В итоге э, два дня у нас плотва, которая в речке плавает рыба, практически как электроудочка была уничтожена. Электрощиток, который находится у нас в скале, сгорел, все пускатели подгорели. В итоге мы уже с воскресенья находимся без нашего фонтана, который должен работать. Для того, чтобы восстановить один насос, стоит порядка около 4 тысяч гривен. И плюс еще электрооборудование, это порядка где-то 5-6 тысяч нужно вложить для того, чтобы восстановить до дня дыронов, чтобы оно работало. Не зробив та, хоча б не ламай, не даремно говорять у народі. Усі запобіжні заходи, які були проведені працівниками скелі, це перші кроки боротьби з вандалізмом. Наступний буде встановлення камер спостережень, аби винуватці відповідали за свої вчинки. В городском исполкоме прорабатывается вопрос о том, чтобы дополнительно установить видеокамеры на правой стороне парка. Потому что на левой стороне парка есть видеокамеры, сейчас прорабатывается вопрос на правой стороне. Дополнительно порядка до 10 видеокамер будет стоять на правой стороне. Это скала, это техника, это князь Мал. И плюс внутри скалы тоже будут стоять видеокамеры, которые будут следить, как в исполкоме выход будет, так и будет выход в милицию, для того, чтобы можно вовремя предотвратить данное кощунство. Я хотел бы еще остановится то, что кто-то в этом деле будет последний. Я имею в виду, что кого-то поймают, кому-то придется за все это дело платить, красить, мазать.